Всем привет! Это проект «Хочу Кешью», уже 9-е задание, и сегодня мы идем в детский магазин. Василиса, у тебя, наверное, был день рождения, поэтому ты можешь выбрать любой подарок. Я хочу Рапунцель. Может быть, Рапунцель? Нет, Рапунцель. Ну вот. Нет, А эту? нет, Ну давай хотя бы эту. я хочу Рапунцель. Нет, я хочу Рапунцель. Я никуда не пойду без Рапунцель. Ну, Василек. А ей еще нужен принц. Все, уходим. Спасибо вам огромное.